Только что пришла с передовой. Мокрая, замерзшая и злая. А в землянке нету никого. И, конечно, печка затухает. Так устала, руки не поднять. Не до дров, согреюсь под шинелью. Прилегла, но слышу, что опять по окопам нашим бьют шрапнелью. Из землянки выбегаю в ночь, а навстречу мне рванулось пламя. Мне навстречу. Те, кому помочь я должна спокойными руками. И за то, что снова до утра смерть ползти со мною будет рядом, мимоходом. «Молодец, сестра!» — крикнут мне товарищи в награду. Да еще сияющий комбат руки мне протянет после боя. «Старшина, родная, как я рад, что опять осталась ты живою!»